В 1162 году рождается на свет мальчик со сгустком крови в руке. Это было знамением величия. Мальчику суждено было стать великим полководцем, ханом ханов, и прославить кочевой мир. Конечно же, это Чингисхан, или Темуджин от рождения. Он изменил всю мировую историю, в том числе и кыргызскую. Кыргызские и монгольские племена пережили множество войн, союзов, ассимиляции, смешиваний и переселений. В 1206 по 1207 году Темуджин покоряет кыргызов на Енисее и другие народы Сибири и называет себя Дженгисханом, что в тюркских языках означает «непобедимый», по-кыргызски «Дженгильгис». Спустя одно десятилетие, в 1218 году, кыргызы на Енисее подняли восстание. Чингисхан отправил на подавление бунта своего старшего сына Джучи, Жоочу, истребитель врагов по-кыргызски. После подавления восстания Чингисхан переселил часть кыргызов в Монголию и часть в Китай. Еще одно из переселений кыргызов пришлось на время противостояния внуков Чингисхана Хубилая и Хайду. Хубилай был ханом и управлял Китаем и Монголией. Хайду же оспаривал его права, и апогеем их противостояния был Курултай улусов Чагатая и Угедея в Таласской долине в 1269 году, где Хайду объявил себя ханом, создав свое государство в Центральной Азии со столицей Тарсакенте, который занимал некоторые районы современного Бишкека. Тем временем на Енисее кыргызы в очередной раз восстали против монголов. Хайду заключил с ними союз и отправил на подмогу войска. Но в 1293 году Хубилай разбил основные силы кыргызов на Енисее и приказал переселить кыргызов в разные регионы, как это когда-то сделал Чингисхан. Тем кыргызам, которые успели откочевать самостоятельно из Алтая и Енисея, помог Хайду. Большое количество кыргызских племен, насильно переселенные Чингисханом и Хубилаем, растворились среди монголов и китайцев. А кыргызские племена, которые переселились в Среднюю Азию вместе с монгольскими племенами, составляли основную силу Хайду хана и сформировали современный кыргызский народ.